Так, у нас там видосик выклался на канал. Для всех. Опу. Ликуватый. Закрытый. Персонализация. Часть. Сички. А а а Третья часть сечки, а, а, три, часть сечки, сечки, Йоу, человек, привет! Человек, постой, дверь души закрой. Ты не знаешь, кто чужой, кто свой. И надежда боль снимет, как рукой. Помыслами будь всегда святой. Кто знает, куда тебе слова? Уже третий час сечки на канале кому интересно, а я думаю, интересно всем, смотрим. Человек, постой, дверь души закрой, ты не знаешь, кто чужой, кто свой, и надежда, боль, снимет как рукой, помыслами будь всегда святой. Непорочным стать, Господу взывать, Истину и ложь во всем узнать. Кто знает, что это за песня? Кто я спевай? Напиши, кто знает. Витки, Житомирская область, Куростенский район, Юлия. Спасибо, Андрей, спасибо. Я старался, как Я мух. Так что, знаешь, что это за песня? Я уже давно их не слухал. Або, наверное, более популярная песня будет... Это будет... Если духом ты слаб, И безмерно собой гордишься. Если славы любимый путями Добиться стремишься, в беде и нужде Ты с обманом и ложью смиришься. И под натиском сил Ты воле чужой покоришься, Если верой ты слабый, Моля к небесам не взываешь. Если искренне Каясь пред Господом, стан не склоняешь. Знай, бесценные годы свои ты напрасно теряешь. И в мирской суете смысл жизни своей не познаешь. В жизни путь лишь один, срок земной незаметно промчится. Каждый должен оставить свой след и чего-то добиться. Жизнь достойно прожить и во всем от греха удалиться. И в мирской суете. Я не помню, что там дальше было. Новый в ухо. Да не старые. Я уже давно их куплю. Ты гей, пишет Влад. Не Влад, не гей. А наушнички давно взял за тысячу гривен. Вот такие значок какой-то руки там наил. Оно, видно. Какая-то рука нарисована на них. Обзорчик есть на канале. Можете подивиться. Чисто для компа. Это для компа. Ясно, Влад. Это для компа. Очень хорошие наушники, кстати. Не, не играю, пап. Привет, Аленочка. Хорош. Теперь надо добавить и яркость и контрастность. 80. Все, блин. Тут 140. Тут 80. Теперь надо кинуть повышение резкости. 700 единиц. И корректор цветности. Естественно, корректор цветности для выравнивания картинки. Сделаем картинку немного по цветастей. Вытянем тени. Присадим яркие. все, идеально картинка есть. Копировать, вставить атрибуты события. Все, вообще goodless. All good. All good. Надо кое музона поставить. Без авторских прав. Хорошенько пишу, ролики робишь. Да, делаю за видоса, как мы делали сегодня салат с мамой и батьком. Мы все разом готовили салат. Видосик выйдет сегодня на канале. Если в школе, можешь сделать на выпусках. В смысле, Олег, ты про шо? А, ну да. Я могу по сути делать какие-то киноролики. Мне брат предложил заниматься какой-то продажей в интернете. Не знаю, что делать. Ну, так как у меня работы нету зараз. Люди, вы бы мне купляли какие-то вещи? Тейп the morning. Я думаю, классная песня будет. Tape of the morning. Tape". Тейп, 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 тейп. Где она тут? Я ее не бачу. Тейп, о да, тейп of the morning. Ah! Привет, дядь Билл. 9 клас і 11 клас. Да, я б даже мог бы якимсь фотографом, наверное, работать. Тільки у, у мене нема фону, оце що саме хуже. А так по суті моно, да. Та все в тебе є. Ну, по суті, якісь легкі фотосесії я можу делать. Но є певні проблеми. У мене старі у мене старі совєтські об'єктиви. и там нема автофокуса. Я буду три часа фоткать одного человека. Ясно, Олег, класс. Анжелика, привет. Сессия в черном белом фоне. Конечно, можно. Все, он все. Ну что тут? Так. Да. Тобі коли на зустріч випускників? Та я ж не учуся, Я вже вивчився, Олег. Я ти реально, якщо ти не віриш, так це реально так. Я вже отучився в інституті, я вже працював на роботі по спеціальності, уволився з її. Люди, перезапущу трансляцію, приходьте. Зарез в новую погнали, перезапустимся. А на назад...